Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. С вами, как обычно, я, Наташа. И сегодня у меня две посылочки с Озона. Одна вот в таком пакетике, странном, загадочном. Я тут подсела на Озон. Ну, точнее сказать, я там нашла скраб-материалы. Вот. Ничего не порезала лишнего. И заказала себе все мятое. Нет, не мятое. Вот такая штука. Это что? Это пленка оверлей, кинопленка, цвет зеленый, формат А4. Вот такой вот штуку. Кстати, стоила она достаточно дешево, до 100 рублей, откровенно говоря. Будем честными до конца, до 100 рублей покупка эта. А что я хочу? Я хочу ее использовать в работе. Помятая, соответственно, ибо никакой... Ну, тут просто бумажка, листочек А4. Давайте откроем. Сразу же посмотрим. Вот она, пленочка. Видите, вся помятая. Так не видно, вот так видно должно быть. Вот. Это не я помяла, я несла ее ровно, ибо у меня еще коробка, ну, коробочная упаковка у другой моей посылки. Это разные продавцы. Печально, что вот этот продавец так отнесся. Ну, недорогая, в принципе, чтобы прямо горевать, но хотелось бы и получше что-то. В отзыве обязательно укажу, что упаковка не соответствует товару, ибо товар помятый. Ну, уже как бы не кондиция, да? Так. И пришла мне вот такая коробка. Сейчас я ее вскрою. Так. Вскроем. И здесь у нас красота. Посмотрим, что тут еще есть. Как хорошо все упаковано. Вот это я понимаю, это упаковка. Пакетик на оверлей. Я заказала 2 набора бумаги от Scrap Mania. Танцы ветра. Это набор 12 листов. Плюс Фономикс. Танцы ветра. То есть это абсолютно подходящие фоны для вот этой бумажечки. Давайте с вами посмотрим. Я не знаю, может кто-то видел, может кто-то уже это показывал. Кстати, хочу вам показать мои любимые фигурки. Мои совушки. Может кто-то их уже видел и юзал, и все тому подобное. Вот бокальчики, кстати. Красивые, очень нежные, ажурные такие, воздушные, ажурные. Вот. Может, я не буду спорить, не буду бороться за первенство. Я покажу, ибо я не видела, да. Давайте посмотрим вначале бумажку. Такие карточки, такая красивая бумага. Ой, я вообще балдею. Я балдею, девочки. Я в восторге от цветовых решений. Это мои любимые цвета. Свежей бумажкой пахнет. О, бонус. Мы не прочитали, да? 12 листов, 180 грамм. 30,5 на 30,5. Без химических кислот и лининга. Scrap Mania ТМ. Здесь такие для журналинга тежики.
Потом такие вот штучки, флажочки, такие штучки, вырезалки такие вот. Вообще круто. У меня нет слов. Какие крутые вырезалки. О, прям мечта. Блин. Жизнь прекрасна, счастье быть рядом, чудеса вокруг нас, в душе я танцую, я тебя люблю. Ну зачем? Блин. Ладно, у меня есть фономикс. Здесь вот такие вырезалки, ловцы. Это вообще шикардос. Ну, конечно, тонковатые элементы есть, да. Вот это вот уже в ниточку. Как вырезать ниточки? Как вырезать ниточки? Это вопрос. Ну, ловцы шикарные. Все повырезаем. Здесь такой коричневый, знаете, такой богатый коричневый цвет глубокий. Шоколад. Кстати, те же самые надписи. Походу. Картинки. Цветы. Угу. Так, лист дыхания. Какой красивый. Вообще такой классный. И фон неоднородный, и цветы неоднородные. Шикардос. Вот тут деревяшечки. Мои приключения, ежедневник, ветер странствий, дух свободы, мой дневник, мои мечты. Ну, как-то я себе представляю альбом в бохо-стиле. Как-то так. Вообще шикарные доски. Угу. Какая красота. Интуиция называется. Лист. Такая деревянная основа. Тут горошки неоднородная. Тут такие композиции. Здесь классно будет фотография смотреться. Вот. Для странички вообще шикарно. В бохо. О. А тут хлопушки такие. Ветер перемен, счастье есть, моя любовь, наша история. Поверю в мечту, люблю жизнь. Красиво. Тоже неоднородный фон. Светлый, но неоднородный. В нем такие крапинки серого, коричневого. Красота. Вот это тоже очень красивый фон. И это чисто, вы знаете, фон для странички. Больше никуда. Называется дымка. Ну, вот это вот прямо. С днем рождения. Поздравляю с любовью. Желаю счастья от всей души. Удачи. Текст на таком размытом каком-то серо-коричневом фоне. Вот тоже очень яркий, насыщенный листочек. Невесомая нежность называется. Тоже цветы, ягодки. Здесь горох. С днем рождения. Поздравляю с любовью. Желаю счастья от всей души. Удачи. То же самое. Шрифт другой. Вот, красивый, но опять же, опять же повторяюсь, вот этот принт никак не разрешен. Либо делать такую страницу, альбом 30 на 30. Вдохновение с нами. Здесь плетение. Знаете, я бы сказала, типа корзиночного. Но опять те же самые, только шрифт другой. Ну, это ходовое. О! Ловец снов. Посмотрим без слов. Ну, реально, девочки, ну, я не знаю, как использовать данные принты, но они шикарные. Вот странички из этих листов прямо загляденье. И тут обои. Все любят обои. И они всегда есть во всех коллекциях, какие бы ни были. Так, это между строк. Тоже очень красивый, насыщенный. Вообще, красивые вот эти принты, я балдею. Здесь на таком сиренево-фиолетовом каком-то. Не знаю, Прованс. Рукописный текст. Типа. Ветер перемен, счастье есть, моя любовь, наша история. Поверь в мечту, люблю жизнь. Тоже другой шрифт. Так,
Вот этот воздух называется. Интересный принт, как будто сделано текстурными пастами такие. Отпечатки или отпечатки штампами. Ну, ловцы и вот Боха стиль вне конкуренции. Тут такой деревяшечка такая. Крутяцкая. Яркий такой, насыщенный. Пионы называется. И здесь более крупные обои. Увеличенный принт. Ой. Тут вот такой типа шеврон. И карточки. Моя любовь сильнее ветра. Когда дует ветер перемен, ставь на не стены, а паруса. Очень красивые карточки. Прям вообще загляденьица. Круто, круто. Так. Это мы посмотрели с вами коллекцию. Ветер. Танцы ветра. Давайте глянем фономикс этой коллекции. Я ни разу такое не видела, поэтому мы посмотрим. Будет у нас обзор сегодня на канале. О, здесь тоже вырезалки красивые. И тоже есть веревочки, но вот вообще никчемное дело. Вот честное слово, ну никчемное это дело, веревочки. Как их вырезать? Без плоттера, допустим. Так, фономикс 180 грамм, 30,5 на 30,5, 12 листов. И здесь то же самое, как и там, но другие цвета. И вот эти тоже разные цветов. Так, танцы ветра, утонченность. Вот такой. Ну, здесь меньше как бы рамки эти. И опять текст. О, здесь добавился блокнот для записей и планер. Мой дневник и ежедневник было. Тоже текст на зеленом. Розовый пион, более крупный рисунок. Там мелкие пионы, а здесь более крупный. Здесь текст, перья типа с горошками. И лучшие мамочки, дорогой бабуль, любимой доченьки, милой подруги. Надписи. Здесь лист солнечный. Ну, тоже. Опять обои. И то же самое. Но уже обойные. Здесь хлопушки такие прямо. Хлопушки, так хлопушки. Называется хлопок. Ну, ежу понятно, что хлопок. И здесь опять плетенка, только уже более яркая, зелененькая такая. Ну, такой цвет. Это лист ночь. Тоже как-то замялась. Но это не я. Это оно так ехало. Или лежало, может, где-то. Здесь такой горох. Такой классный фон. Знаете, космический какой-то. Классные выходные, чудесный день, мгновение счастья, жизнь прекрасна. Не могу согласиться. На рассвете. Чем-то похож. Был такой фон в коллекции, в основной. Мешковина. Здесь поздравляю с днем рождения, с праздником, с юбилеем. О, такая шикарная дощечка деревом. Красота. Ну, крупная обои, куда без них. Это мы все видели. Туман. Похож на обман. Интересный фон. Тут и растения, и горох. Ну, горошки, и какая-то еще штамповка, типа. Такой интересный очень. Вот я сейчас смотрю на камеру, и вот
лучше видно намного, чем вот мне вот так. А здесь мелкие хлопки. Ну и надписи, соответственно. О, здесь зеленый узор. Гобелен увеличенный. Реально, гобелен увеличенный. У меня на гобелене такое. На гобеленовом покрывале. А здесь опять это вот плетенка, но уже натурель. Натуральный цвет, темно-коричневый. Очень красиво. Красивые вот эти вот фоны, вообще фоны так фоны. А тут сиреневый узор. Сиреневый гобелен. Здесь такой просто спокойный. Какой-то типа зеленый. Не передает. Я сейчас подсветку включу на телефоне. Нет, не передает. Цвет вообще не передает. Ну вот здесь вот. И то темный передает. А он не темный. Здесь геометрия. Ну да, математика, геометрия. Ясен фиг, боха, стрелы. Здесь опять перья. Вот эти, только без текста. Как будто бы на коже на какой-то. Такой основной фон, как будто кожаное тиснение. Вот. И картинки. Ну, картинок мало не бывает, и много тоже. Их мало бывает, а много не бывает. Но вот эти ниточки, как их вырезать? Ну, вот это вот я вообще не знаю, как это вырезать. Но буду вырезать. Мне не нравятся все прямо. Будем изгаляться. Я вообще-то планировала эту бумагу приспособить к бумаге от Summer Studio Fairy Tale. Я уже все мозги, наверное, проклевала вам с этой бумагой Fairy Tale. Но как-то она не срастается. Фоны некоторые подходят. Прям вообще перья подходят. Я не помню, есть там ловцы снов или нет. Боха тема. Вот. Посмотрю. Ну, по цветовой гамме оно хорошо подходит. Я по цветовой гамме подбирала. Ну и в принципе, даже если не Fairy Tale, то так само по себе уже готовый можно сделать полностью альбом. Хороший, оформленный. Ибо бумага шикардосная. Принты шикарные. Картинки, вырезалки, карточки вне конкуренции. Фоны красивые. Фоновая бумага есть. Это есть. Есть у меня даже для основы бумага, да, 200-граммовая, фиолетовая, вот, поэтому прям вот сам Бог велел ваять и ваять, а настроения нет, вот честное слово, девочки, нет у меня настроения что-то делать, не хочу я ничего делать, как-то у меня вот прямо душа не лежит ни к чему. Вот честно. Вот. Но надо. Никуда не деться. Надо. Вот. Ладно. 20 минут уже. Самый то обзор посмотреть. Ладно, спасибо вам за просмотр, спасибо, что зашли на мой канал, обязательно подписывайтесь, нажимайте на колокольчик, пишите свои комментарии, ставьте лайки, дизлайки, обязательно пишите комментарии, всегда отвечу. Пока-пока.